Все это плиточная работа. Сделан уже трап с такой вот заплонкой, конвертиком. Все в сторону слива направлено. Этот плиточек он тоже лежит в сторону слива. Акцентная стена тоже уложена с заходом в нишу сантехническую. Здесь у нас тоже все вот уже лежит. Здесь приходит в другой цвет. Откосы. Дверные запиленные, высветленные, чтобы не было растрескивания плитки, каких-то вот таких косых трещин. На всякий случай все сделано. Здесь подрезочки. Полностью завершено. Осталось у нас инсталляция.